Вот они, блядь, трое сидят так. Вот они. А вот этот, самый, это ж главарь. Какой старик, ебаный. Я говорю, видишь, блядь, человек встал, блядь, ушел туда, на мокрое село, чтобы старику место уступить. Ну, а что надо? Да нихуя не надо. Мне совесть не позволяет очко оторвать от сидушки. Видишь, молодежь какая. Очко ему оторвать надо. Да я бы 40 равнял ебальником натыкал в эту лужу. Че надо делать, что не надо, блядь, да? Делать, что надо. Здесь, блядь, ну уже можно было давно, сука, переключить. Ее же надо ломать. Какое новое, ёпа? Ну пока до нового, блядь, хоть шиммером, сука, закройте. Карточкой чиркнул, ворота. Зашел, руки подал, тебе на ручки сняли. Отпечатки пальцев. Ты уже до этого не доживешь нихуя, не доработаешь. Тебе если только зайдешь, хуяк отпечатки пальцев, скажешь, свидос нахуй. Вас уже списали с производства. 4 дня не видел. Тут, блядь, запчасти через 2 года сказали, будут выпускать оптом. Какие? Ну какие тена такие напечатают нахуй. Да, на принтере нахуй. 3D принтер. Я посмотрел, нет. А очки надо будет одевать. Вот, сука, ты понял, блядь? Гарифан, я сейчас про одну хуйню подумал, мне ты мне друг. Про какую ты хуйню подумал? Что надо, блядь? Нахуй мне твое сало с вареньем. Что-то надо. И мою долю Генке отдай, Я на. знаю, что надо. Я знаю. Сало с вареньем, сука, уже нажрался, блядь, да? Я знаю, что. Копченого, блядь. Да, друг детства. Ой-ой. Космос не отправил, собака серая, да? Забор жили, блядь. Я ему там с капустой пирог, он мне с яйцами, с луком. Я у соседей брал. Я на соседей перебирал, блядь. Ты ему с капустой, а тебе с мясом, да? Ну, а он не ест. Да друг. Фигуру брел, да? Помнишь, как простяком за магазином хуярили, жрали? Которую я наварил. Не вздыхай. Какой ты нахуй наловил? Не вздыхай, блядь. Ёбаный, сейчас Настолько нахуй забыл, куда дел. Ёбаный ты в рот. Тихома, а сейчас за хуй не найдет. А ее сейчас хуй. Нет. Не в коперке лежит. Ну а хека где ты возьмешь? Никто же На лаге нету. Ну, вкусная. Палцуса нету, да? Простяком, да ты чё там жирная, блядь, без хлеба жрать можно было, сука. Пятихота. Ебанулся. Пирог красная, нахуй. Пойдешь за магазин туда, баллон Ебать. пьешь, блядь. Кроме как у рыбушки, понимаешь? Это что такое? Что за птица? Даже... Что за птица, блядь? Ты знаешь, сказал, мамка, вот такую рыбу, желтая, пирог красное. Это птица. Сейчас мне показывают. Пираньи. В учхозе где платная нахуй? Там Не, мать болото, привезла, где карася дача? такого. Есть? Прям Где желтый дача? золотистый.